bounds. Здравствуйте, дорогие товарищи! А почему товарищи, а не господа? А потому что я родился в Советском Союзе. Добрый вечер, дорогие товарищи! Вот сегодня я решил все-таки выехать на своей вещи и сделать для себя вывод. Как он ездит, как он что. Все меняю тут, карбюраторы уже 15 раз менял. Свечи, бобины. Ну я сейчас должен выехать. Так, значит, весь обвес я лишний удалил пока. Он у меня сейчас полностью голый. Значит, следующий обвес я буду экспериментировать с пластикового заднего бампера 15. И это я все вам покажу. А сейчас я выезжаю. Так, все внимательно смотрим, подписываемся обязательно. Если интересно, ставим лайкуны. Если не интересно, дизлайкуны. Выезд сегодня будет несерьезный, так себе, помаленьку. Самое главное испытать на ездовые качества. Еще он обкатку не прошел. Так, ну все, поехали.